Это несправедливо. Я так тупо умерла. Мне наконец-то повезло, и я выиграла 5 миллионов. А потом меня убил человек, который совершил самоубийство, спрыгнув в создание. Я умерла так несправедливо. Если она и дальше будет так плакать, весь подземный мир рухнет. Может, отпустишь для начала этих двоих, чтобы мы смогли все обсудить? Нет. У меня с детства не было родителей. Я была такой неудачницей. Хорошо, хорошо, хватит плакать. Так, в следующей жизни ты переродишься в принцессу и будешь наслаждаться богатством и славой. Принцесса? У меня будут родители, и братья, и сестры, и все будут любить меня. Да-да, ты получишь все, что захочешь. Скорбящий дух Джиу-Джиу. Скорбящий дух Дзю-Дзю возродится как 18-я принцесса королевства Сичу. Положитесь на свои способности, чтобы наслаждаться богатством и почетом, а также тем, что вас будут баловать. Приговор вынесен. Переродись! Ваше Величество, это прелестная маленькая принцесса. У Его Величества уже 17 сыновей. Он давно мечтал о дочери. Несмотря на то, что Его Величество хотел дочь, он все равно заточил меня в холодный дворец. Моего сына подставили, а моих родителей обвинили в предательстве и сговоре с врагом. Я не могу защитить ее. Давайте объявим, что родился принц. Потом я переодену ее в мальчика. Она будет в безопасности, если мы сделаем это. Подождите, что за холодный дворец? И о каком предательстве и сговоре идет речь? И 17 старших братьев? Король Ада, где обещание о том, что меня будут любить? Где твое обещание наслаждаться богатством и славой? Ваше Высочество, посмотрите, принцесса так рассудительна. Она сразу же уснула после того, как устала от плача. Я устала уже, прекратите. Я живу здесь уже 5 лет. Как и ожидалось, я не видела ни принцев, ни достаточное количество еды и одежды. Эта жизнь неудачна. Эй, что это за коротышка карабкается на гору? Как ты смеешь преклоняться, когда видишь принцессу Аньянг? Не боишься, что эта принцесса лишит тебя жизни? Коротышка? Я? Принцесса Аньянг? Почему это имя звучит так знакомо? Я вспомнила. Я переродилась в роман «Да здравствует императрица». Фэн Цайвэй, принцесса Аньянг, главная героиня этого романа. У моего никчемного отца нет дочери, поэтому он воспитывает Фэн Цайвэй, дочь члена королевской семьи, во дворце с самого детства, балуя ее как свою собственную. Она даже была обручена с кронпринцем, а он любил ее до смерти. Через 10 лет царство Сичу пало. Фэн Цайвэй отправилась в царство Нань и стала императрицей. Вместе с императором королевства Нан она объединила мир и стала героиней. А я... Обо мне никто не знает. А сегодня я еще и буду избита до полусмерти своим отцом. Настоящее пушечное мясо. Коротышка, я с тобой говорю. Как тебя зовут? Из какого дворца ты? Как ты смеешь не преклоняться, когда видишь меня? Ты так неряшливо одет, что я догадываюсь, что ты сын какой-нибудь низшей служанки во дворце. Да? Как ты смеешь не отвечать мне? Ты веришь в то, что я еще не смогу тебя убить? Что тебе надо? Отвали! Ты?
Дядя, этот мальчишка украл мои вещи. Он хотел даже ударить меня. Дядя, пожалуйста, помоги, Вэй-Вэй. Почему она ни с того ни с сего ведет себя как сумасшедшая? Что за дядя? Вон, поймай этого сопляка. У него хватает смелости задирать Вэй-Вэй. Я покажу ему, что из этого выйдет. Дорогая Вэй-Вэй, не плачь. У тебя же такое милое личико, прямо как у котенка. Этот тиран хочет убить меня, не зная всей ситуации. Ты мой биологический отец. Говоря, даже злобный тигр не станет есть своих детенышей. О? Что это был за звук? Кто это говорит? Все же молчат. Это говорит этот мальчишка, но его рот не двигается. Может, это его внутренний голос? Из какого дворца этот мальчишка и кто он такой? Ваше Величество, этот ребенок родился у супруги Ли в холодном дворце. Он 18-й принц. Он даже не девочка, ничего не стоит. Пусть люди забьют до смерти этого сопляка. Тиран, что такого хорошего в этой Фэн Цайвэй? Она ребенок, который врет, не моргнув глазом. Рядом с ней много людей. Как я могу что-то у нее украсть? Она просто завидует тому, что я красивее ее. Говорит всякую фигню. Потом выдавливает из себя несколько слезинок, а он ей верит. Как глупо. Тиран, который не может отличить добро от зла. Неудивительно, что царство Сичу падет через 10 лет. Что? Сичу падет? Никто больше не может услышать внутренний голос этого отродья. Только я. Секунду. Я хочу кое-что спросить. Что происходит? Я могу не перерождаться вновь? Вэй-Вэй, скажи мне, что именно он у тебя украл? А? Раньше мне достаточно было сказать что-то вроде этого, и дядя тут же убивал человека. Почему на этот раз он задает так много вопросов? Дядя, он украл мой золотой браслет. Когда он увидел, что я его допрашиваю, то бросил браслет туда, смотри. Где еще она могла бросить его, как не за своей спиной? Проницательный человек может с первого взгляда определить, что что-то не так. Если только кто-то не слепой и умеет распознавать ложь. Тебе не нужно говорить мне очевидных вещей. Вэй-Вэй, я чересчур балую тебя. Даю все, что ты хочешь. Но ты лжешь. Может, мне позвать здешних стражников, чтобы они тебя допросили? Тогда ты скажешь правду. Дядя, Вэй-Вэй была не права. Вэй-Вэй больше не будет. Отвести Фэн Цай к вдовствующей императрице. Только когда она усвоит урок и перестанет говорить неправду, можно отправить ее обратно на место второй наложницы Цзян. У тирана проснулась совесть. Вдруг стал таким мудрым. Его взгляд такой пугающий. Тетушка, пожалуйста, помогите Вэй-Вэй. Если Вэй-Вэй запрут, его величество больше не придет ко мне. Ваше величество, как вы можете смотреть на страдания Вэй-Вэй? Пожалуйста, простите. Вэй-Вэй на первый раз. Вы же любите ее больше всех. Заткнись. Вэй-Вэй врет из-за того, что вы не приучили ее к строгой дисциплине. С сегодняшнего дня вы также находитесь в своем дворце, чтобы хорошо обдумать свои действия. Я не ожидал, что внутренний голос этого отродья окажется правдой. Но почему я слышу его внутренний голос? Может, это демон? Ну, все же уладили. Почему этот тиран на меня так странно смотрит? Неужели он хочет меня убить? Я не хочу умирать от палок. Дзю-дзю боится боли.
Этот малыш такой красивый. Просто как фарфоровая куколка. Тех своих 17 старших братьев переплюнул в красоте. Будь он девочкой, все бы от него без ума были. Жаль, что нет. Стой, прости, что я тебя отвлекаю, но я хочу сказать, что на Бусти уже множество интересных проектов. Возможно, продолжение и этого тайтла уже залито. А я молчу о том, что прямо сейчас там есть эротические проекты, которые могут тебя заинтересовать. Фу, Ань, сопроводи 18-го наследника отсюда. Ну, хоть сегодня мой дешевый папа не догадался. Будь он таким умным раньше, не стал бы верить подлецам и запирать мою мать в холодном дворце. Но и сейчас он не лучше. Вот только ступит на мост у озера, как тот рухнет, и он сломает себе ноги. А вообще плевать. Этот папаша нас с матерью всегда игнорировал. Сдохнет, не жалко. Ох уж этот паршивец. Опять мысленно меня ругаешь. Думаешь, я не догадываюсь? Вот и 18-й наследник. И здесь я вас покину. Пожалуйста, возвращайтесь. Евнух, не забудь напомнить моему драгоценному отцу, чтобы у озера в Императорском саду он подольше посидел на чаепитии, прежде чем переходить по мосту. Этот паршивец заявил, что через 10 лет пойдет царство западного Чу. Дело серьезное. Да и проверить пока невозможно. Но вот насчет моей сломанной ноги, это мы вполне можем проверить. Ваше Величество, подождите. Ваше Величество, может, вы попьете чая, прежде чем идти дальше? Вот значит как. Этот паршивец предупредил Фуаня, и тот решил остановить меня. Ну что ж, хоть капля совести в нем есть. Не зря, значит, родился. Неси чай. Выпью чай, затем продолжу свой путь. Кажись, этот паршивец все-таки наврал. Ваше Величество, в Императорской библиотеке вас ожидает государственный наставник и несколько сановников. Они настаивают на срочном приеме. Хорошо, тогда идем. Поднять паланкин. В библиотеку. Ваше Величество, мост в центре озера обрушился. Хорошо, что мы не пошли. Даже страшно представить, что могло бы случиться. Все благодаря предостережению 18-го наследника. Неужели правда рухнул? Выходит, этот юнец и вправду обладает даром предвидения. Да он не демон, а истинное благословение небес. Подождите. Если бы я сейчас ступил на тот мост, остался бы либо мертвым, либо без ноги. А с империей без правителя раскол неминуем. Госпожа Лю, попроси всех удалиться. Оставь только государственного наставника. Я сейчас подойду. Ваше Величество, но куда вы направляетесь? В холодный дворец. Матушка, я вернулась. Дзю-дзю, ты меня так напугала. Твой брат тоже когда-то вышел ненадолго и в итоге оказался в тюрьме. Я больше никогда его не увижу. Теперь только ты у меня есть. Мамочка, не плачь. Когда я вырасту, мы заживем хорошо. А что касается брата, его оклеветали. Сейчас еще не время его спасать. Нужно дождаться, когда один человек вернется во дворец. Моя дорогая Дзю-Дзю. Главное, чтобы ты была жива и здорова. Какая уж там хорошая жизнь. Мне ничего больше не нужно.
Мамочка, ты такая добрая и красивая. Мой слепой отец дурак, что применял тебя на других. Моя малышка. Такая маленькая, уже столько на уме держишь. Я слышала твои мысли с самого рождения. Моя бедная девочка. Беда, беда! Госпожа, император идет сюда! С чего бы это императору вдруг посещать холодный дворец? Боюсь, ничего хорошего это не сулит. Дю-дю, быстро прячься. Мама разберется. Что бы ни случилось, не выходи. Мама, не бойся. Вдруг отец пришел, чтобы забрать нас отсюда. Дю-дю. Скорее всего, мы застряли здесь на всю жизнь. Император прибыл. Да, условия в холодном дворце ужасны. Людям здесь не место. Ваша покорная слуга приветствует Ваше Величество. Да здравствует император 10 тысяч лет. Даже в простой одежде она прекрасна. Словно лотос, поднявшийся из чистой воды. С годами стала еще пленительнее. Не церемонься, садись. Дю-дю спас меня, его надо наградить. Хотя стоп. При всех как-то неудобно говорить, что он предсказывает будущее. А если сейчас раскрою это, вдруг за эти годы он затаил обиду. Тогда откажется помогать с предсказаниями. Ваше Величество, вам не понравился чай? О, придумал. Наложница Ли. В последние дни я часто вспоминал твое дело о государственной измене и решил пересмотреть его. Ты воспитала 18-го наследника, поэтому можешь покинуть холодный дворец. А? Ваша покорная слуга благодарит Ваше Величество за милость. А, ясно. Наконец-то дешевый папаша одумался. Продолжай в том же духе. Может, я даже начну тебя любить. Боже, паршивец, да кто тебя просит меня любить? Да меня весь мир обожает. Ты мне не нужен. Хотя этому недопапане явно не нужна моя любовь. О чем это я? Обидно. Этот паршивец звучит так жалко. Ваше Величество, из канцелярии опять ищут вас. Говорят, что срочное дело. Фуань. Дворец осенней воды отныне принадлежит наложнице Ли и 18-му наследнику. Лично проследи за их переездом и выбери для них вещи из казны. Только самое лучшее. Ваша покорная слуга благодарит Ваше Величество за милость. Папаша сейчас, наверное, пошел обсуждать военные дела на границе. Дело, конечно, важное. Только вот в этой битве западная Чу не только проиграла, но и потеряла 30 тысяч солдат. Огромный урон. Бедному папаше теперь придется отдавать земли и выплачивать контрибуцию. Вот это жесть. Что? Поражение? 30 тысяч солдат? Это же катастрофа. Неужели это предвестник гибели государства? Ваше Величество, там же вас ждут. Почему вы не идете? Я хочу пить. Выпью чашку чая перед дорогой. Опять папаша на Дю-Дю смотрит. Мелкий, ну давай же продолжай говорить о том поражении. Мама, Дю-Дю хочет спать. Пойду в кроватку. А, да, конечно, иди. Сегодня был тяжелый день, тебе нужен отдых. У твоего отца может погибнуть страна. Как ты можешь спать, если твой отец уже с ума сходит от беспокойства? Эй, паршивец, вставай!
Ваше Величество, даже если вы не любите дзюдзю, нельзя же так с ребенком обращаться. Я просто хочу поспать с дзюдзю. Верно, с самого рождения я ни разу не был рядом с дзюдзю. А теперь хочу восполнить это. Все, вон! Дзюдзю, наше западное чу терпит поражение. Что же делать? Поражение? Это все тот шпион из Южного царства, что украл важные документы и передал их врагу. Это и есть причина поражения. Значит, шпион украл документы? Да это же наложница Вэй. Притворялась беременной. Все время крутилась в кабинете не до папаши. Вот документы и уплыли. А на фронте разгром. Можно подсунуть ей фальшивые документы. То западное чу может перехватить инициативу и разгромить Южное царство. Это гениально! Этот паршивец просто гений. Я чуть не казнил наложницу Вэй сгоряча. Вместо того, чтобы использовать ее для победы. Ладно, Дзюдзю, ты умничка. Я пошел, спи дальше. Что за муха тут жужжала? Госпожа Ли, вещи собраны. Можем ли отправляться во дворец осенней воды? Евнух Фу. Если бы не няня Гуй, Дзюдзю не выжила бы при родах. Все эти годы только она нам помогала. Можно взять ее с собой? Госпожа. Конечно. Решайте сами. Я все согласую с управлением дворца. Ура, круто! Няня Гуй идет с нами. С сегодняшнего дня начинается новая жизнь. О, как же я завидую няне Гуй. Надо было раньше подружиться с госпожой Ли и Дзюдзю. Кто бы мог подумать, что из холодного дворца можно уйти. Я последовал совету Дзюдзю и подсунул фальшивые документы шпионке Вэй. Приказал устроить засаду, и мы одержали победу. Столько лет войн с Южным царством, но такой разгромной победы еще не было. Слава императору! Южное царство отправляет послов для переговоров. Ваше Величество, гениально использовал шпионку, чтобы обратить поражение в победу. Во дворец осенней воды. Ваше Величество, срочное дело. Я скоро умру. Что? Советник, что за нелепые слова? Перед своей смертью я должен предупредить вас. По звездам я увидел, что через 10 лет западное чу падет. Но есть спасение. 18-й наследник. Что бы ни случилось, верьте и защищайте Дзюдзю. И я это запомню. Советник, скажи еще. У меня нет дочерей. Это судьба? Небесные тайны нельзя раскрывать. Советник. Советник отправился к западным небесам. Император прибыл. Смерть советника. То ли естественная кончина, то ли кара за раскрытие тайны. Да здравствует император! Мы же победили, тогда почему папаша хмурый? Да, государственный советник мертв. Неужели этот паршивец знает? Советник умер внезапно. Ну же скажи, от чего он умер?
От естественных причин или есть другая причина? Папаша несет какую-то чушь. С ума сошел, что ли? Конечно же, умер естественно, ибо его срок подошел к концу. Срок вышел, отлично. Хоть не придется винить себя. Слава богам, моя совесть чиста. Это что? Старик меня поцеловал? Фу, боже, он меня испачкал. Я поцеловал тебя всего лишь разок, а ты уже ноешь. Ну, тогда я заставлю тебя страдать. Конечно, семья — это не случайные люди. Да и у мамы и папаши странная логика, целуют без предупреждения. Но в прошлой жизни у меня не было родителей. А сейчас я будто чувствую, каково это иметь семью. А? У Дзю-Дзю в прошлой жизни не было родителей? Дзю-Дзю, в этой жизни мама отдаст тебе всю свою любовь. И отец будет к тебе добр. Госпожа, все это подарки от императора. Другие наложницы не удостаивались таких милостей. Мама, а я теперь могу носить девичьи наряды? Пока нет, Дзю-Дзю. Обвинения в измене против меня еще не сняты. Твои дедушка и бабушка все еще в ссылке на севере. Мы по-прежнему уязвимы. Госпожа, наложница Цин несет визит. Что подавать к столу? Наложница Цин? Она же... ставленница наложницы Цзян и Фэн Цайвэй. Зачем ей приходить? Когда какая-либо наложница получает благосклонность, Цин начинает проводить с ней больше времени. А потом они таинственно умирают. Если она получит наше доверие, то нам конец. Оказывается, лицо человека не зеркало души. Тетя Гуй, подайте что-нибудь простое. Не нужно особых приготовлений. Но разве вы не говорили всегда держать ее любимые блюда наготове? Все годы в холодном дворце Цин даже не поинтересовалась, как я. Даже когда я была на грани смерти. Раз ее дружба фальшива, то зачем мне стараться? Раньше вы называли ее сестрой. Но разве сестра бросит вас в беде? Хорошо, что теперь вы это поняли. Передайте главной наложнице Дзян, что я обязательно поселюсь во дворце осенней воды. А потом убью госпожу Ли с сыном. Если не получится, то отдам голову ей вместо меча. Тогда будем надеяться на тебя. В случае успеха полагается щедрая награда. Сестренка, дорогая сестренка, я пришла навестить тебя. Ага, заходи, присаживайся. Столько лет не виделись. Разве она не должна броситься ко мне в слезах? 18-й наследник уже такой большой. Дай тете обнять тебя. О, не подходи, змеюка. Мама, спаси. Оставь ребенка в покое. Ладно. Какой роскошный у тебя дворец. Не то что мой убогий Цуйсюань. Аж ветер там гуляет. Обратись во дворец, пусть починит. Я с этим тебе ничем помочь не могу. Я же не строитель. У меня нет детей, дворцовые службы мною пренебрегают. Им не до ремонта. Но на тебе шелк из шу? Если бы они пренебрегали, то разве позволили бы тебе такую роскошь носить? Я... Просто беспокоюсь, что тебе одиноко. Хочу переехать к тебе. Будем поддерживать друг друга. В холодном дворце я была годами. Тебе и дела не было до меня. Теперь вдруг забеспокоилась?
Или ты что-то задумала? Что за слова? Мы дружим с детства, разве я могла бы... Как ты можешь так обо мне говорить? Ты ранила мне сердце. Если хочешь прекратить общение, то скажи прямо. Почему Ли вдруг стало так подозрительно? Но если я предложу прекратить общение, она растеряется. А когда станет умолять, то я... Проводите гостью. Ты серьезно? Не жалей потом. Мама, ты великолепна. Избавилась от наложницы Цин и избежала новой угрозы. Госпожа, 10 и 11 наследники пришли. Стоят у входа. Даже не решаются войти. Прогони их. Почему мама так холодна с 10-м и 11-м братьями? Они же были близки с нашим 13-м братом. После того, как с 13-м братом случилась беда, они оба принялись спасать его. Ради этого не женились, не завели детей и в итоге сами погибли. Возможно, мама просто не знает об этом, поэтому всегда их избегала. И они до самой смерти чувствовали себя виноватыми. Мама, пусть зайдут. Они же хорошо относились к брату. Хорошо, сейчас же приглашу их. Госпожа Ли, мы с братом пришли поздравить вас с выходом из Холодного дворца. Мы обязательно что-нибудь придумаем по поводу 13-го брата. Ну, раз уж пришли, заходите. Вместе попьем чаю. Что, мне не послышалось? Раньше госпожа Ли никогда не предлагала нам чай, а только ругала. 3 года в Холодном дворце научили меня многому. Я знаю, что ваши намерения чисты. Простите. Раньше я ошибалась. Это мы раньше вели себя неподобающе. Больше не будем огорчать вас. Дзю-дзю, ты как раз вовремя. Познакомься с братьями. Вау! Какие красивые братья! Он меня похвалил. Хотя стоп, он же не сказал об этом вслух. Я слышу его мысли. Это должно остаться тайной. Мы, как настоящие старшие братья, будем защищать Дзю-дзю. Эй, хватит обнимать Дзю-дзю, теперь моя очередь. Что за вздор? Я только взял его на руки. Я еще не успел согреть его, не отдам. О чем вы так оживленно беседуете? Поделитесь и со мной? 10-й, ты так подрос? Но выглядишь неважно. Может, кто-то осмелился тебя обидеть? Я обязательно разберусь. 10-й наследник расстроен, потому что император забрал у него Дзю-дзю. А он еще и спрашивает. Ваше Величество, я не расстроен, просто что-то не то съел. Живот немного болит. Тогда срочно к врачу. 11-й, ты тоже иди с ним. Да, зря я придумал такую отговорку. Хотелось бы еще побыть с младшим братом. Скоро обед, а мы за всю жизнь так ни разу и не обедали с отцом. Отец, Дзю-дзю нравятся старшие братья. У них, наверное, живот болит от голода. Я хочу, чтобы братья поели с нами. Хорошо, тогда будет по-твоему. Поедим вместе. Оба брата почти не притрагиваются к еде, а папаша даже этого не замечает. Наверное, они его боятся. Надо что-нибудь придумать. О, 18-й брат такой заботливый, думает о нас. Почему папаша так смотрит на маму? Этот взгляд, как у развратника. Отец,
Кушай побольше. Да-да, ешь больше, тогда не будешь так похотливо смотреть на маму. Император. Принцесса Аньян стоит на коленях у ворот. Умоляет о прощении. И что? Вместо того, чтобы научиться себя вести, она пришла сюда? Пусть стоит, если хочет. Как можно так издеваться над принцессой? Она же простудится из-за этого дождя. Разве императору ее не жалко? Вэй-Вэй, такой ливень, а у тебя слабое здоровье. Как ты можешь стоять на коленях? Моя драгоценная дочь не заслуживает таких унижений. Вставай. Мы уезжаем домой. Ты же единственная девочка в императорской семье. Неужели император позволит тебе страдать? Пошли. Сейчас же уезжаем. Нет. Если дядя император не простит меня, я не встану. Я должна добиться его прощения. Иначе лишусь всего. Его благосклонности и богатства. Ваше Величество, князь Дуань и его супруга забирают княжну домой. Ваше Величество, они забирают принцессу, которую вы с таким трудом оставили при дворе. Ваше Величество, они увозят единственную девочку императорской крови. Это же принцесса сама напросилась. Приемный папаша уже велел ей уйти. А семья Дуань еще и угрожают. Разве император позволит с собой манипулировать? Именно Дзюдзю меня понимает. Настоящий сын. Почему папаша на меня так странно ухмыляется? Жутковато. Приказ. Раз они угрожают уехать, то пусть уезжают. Семья Дуань должна покинуть дворец. Вы не можете вернуться без вызова. Как так? Почему император не остановил их? Разве наша дочь не была его любимицей? Разве он не исполнял все ее желания? Если бы вы не кричали об отъезде, дядя не сгнал бы меня. Нужно сделать решительный шаг, чтобы остаться. Пока я здесь, еще есть шансы. Ваше Величество. Принцесса Аньян ударилась о кувшин и потеряла сознание. Ей нужен покой во дворце, ведь она единственная принцесса. Да кому нужна чужая дочь? У меня есть своя принцесса. Дзю-дзю. Отец, твоя улыбка пугает. Откуда это взялось? Дзю-дзю, это же твое платьице. Какое красивое, хочешь примерить? Не хочу, не буду. Если наденешь, то получишь 500 лянов. Император совсем рехнулся? Заставляет принца одеваться девочкой? Странные, конечно, вкусы. Мальчик ведь никогда не согласится на такое. Сейчас будет истерика. Готовьтесь успокаивать 18-го наследника. Дядя согласен. Дядя наденет. 500 лянов, 500 лянов. Дядя, будешь всегда так одеваться. Отец приготовил много красивых платьев. Проси что угодно, все исполню. Дюдю ничего не надо, да и все нравится. Хочу всегда носить девичьи наряды. Теперь у меня есть дочь. Ли и ее сын совсем спятили в погоне за милостями. Императорский принц в женском платье. Какой позор.
С таким пятном на репутации он никогда не станет наследником. У императора больные фантазии. Дзю-дзю, не переживай, 10-й брат поможет тебе снова одеваться как мальчик. 11-й брат заставит всех замолчать. Кто будет смеяться, тому я выбью зубы. Красивые братья, не волнуйтесь. Дзю-дзю очень рад. Ах, точно, завтра важный день. Если братья подружатся с наследным принцем, то точно обретут милость. 10-й брат, 11-й брат, завтра приходите к Дзю-дзю. Нам сложно даже увидеть наследника. Не то что сопровождать его. Разве такой малыш, как Дзю-дзю, сможет помочь? Дзю-дзю, зачем мы здесь? Кронпринц придет осматривать слонов, но сегодня у слона брачный период. Он взбесится и чуть не убьет принца. Пэн Цай Вэй ловко спасет его, и принц влюбится. Но она лишь использует его, что приведет к хаосу в западном Чу. Братья говорят, эти слоны опасны. Если кто-то окажется в беде, вы ведь поможете? Конечно. Ублюдки от служанок. Без положения, без дел. Чего тут шляетесь? Не мешайте наследному принцу. Приветствуем наследного принца. Осмотр слонов. Для будущих триумфов западного Чу. Что с этим слоном? Он кажется взволнованным. Ваше Высочество, не подходите. У него брачный период, он может убить. Ой! Эй, смотри сюда! Твои любимые фрукты. Давай кушай. Ну же, 10-й брат, 11-й брат. Вы справитесь. Ой. 11-й брат. Эй, посмотри сюда. Огромная корзина фруктов. Вали. Наконец-то все устаканилось. Но если этот слон был таким опасным, как Вэн Цай Вэй смогла спасти наследного принца? Она что ли просто стояла в стороне и наблюдала? Вот бессердечная эгоистка. Она недостойна любви кронпринца. Настоящая пара для него — Юй Ваньинь, которая ради него не вышла замуж. Переодевалась в мужчину, защищала страну от врагов, попала в плен и перенесла пытки, но не предала родину. Я обязательно помогу наследному принцу найти настоящую любовь. 11-й брат, ты в порядке? Кровь. Ваше Величество, наследный принц вне опасности, но у него ушиб головы, ему нужен покой. Чен Ин, ты наконец-то очнулся. А если бы с тобой что-то случилось? Как бы я смотрел в глаза твоей покойной матери? Прости за беспокойство, отец. Отец, я обязан жизнью 11-му брату. Как он? 11-й? Но разве тебя спасла не принцесса Аньян? Все в слоновнике видели, что она тебя спасла. Наверное, наследный принц ошибся. Все слуги видели, как принцесса вас спасала. Отец, это неправда. Ваше Величество, несомненно, это была принцесса Аньян. Принцесса заслуживает награды за спасение наследника. Жалкие рабы. Вы хотите сказать, что мой сын лжец? Казнить за оскорбление кронпринца. Раз уже думают о наградах, значит, подстроили. Ваше Величество, беда. 18-я принцесса упала в обморок.
Рана 11-го принца не должна намокать. Перевязка каждые 2 часа. Доктор, подождите, не успеваю записывать. Кто ранен? Где Дзю-Дзю? Где моя Дзю-Дзю? Отец, я здесь. Дешевый папаша наконец пришел. 10-й брат отвлек слона едой. 11-й спас принца, и оба пострадали. Теперь я все понял. 11-й спас наследника. И добрый мальчик. Отныне помогай брату в делах. Значит, 11-й брат получит расположение. Отлично! Отец, 10-й брат тоже помогал. Если бы не 10-й брат и укротители, которые отвлекли слона, мы бы погибли. 10-й проявил хладнокровие и смекалку в опасности. Молодец. Впредь тоже будь ближе к наследнику, помогай ему. Хорошо, благодарю отца. Ваш сын оправдает доверие. Эй, папаша забыл про ту лгунью. Неужели я в глазах Дзю-Дзю такой никчемный правитель? Что это за взгляд у папаши? Мой спектакль со спасением принца вернет мне милость. Я снова превзойду эту коротышку. Я и так с ним помолвлена, а теперь я его спасла. Он будет без ума от меня. Указ от императора. Принцесса Аньян присвоила себе заслугу спасения, что является обманом императора и карается смертью. Но, учитывая годы, проведенные рядом с императором, смертная казнь заменена наказанием. Принцесса лишается титула, а также отменяется указ о помолвке. Что? На этот раз все благодаря 3 младшим братьям. Дзю-Дзю! Ты и правда наш маленький талисман. Можно братьям поцеловать Дзю-Дзю? Не-не-не-не-не-не-не-не. Каждый день меня все целуют. Я так устала от этого. Ай! Так это и есть 18-й брат? Очень милый. О, это же наследный принц. Наследный принц тоже такой красавчик. Что это за голос? Что с наследным принцем? Это мысли 18-го брата. Спокойно, спокойно. Все имеет смысл. 18-й брат, можно ли наследному принцу подержать тебя? Но у наследного принца травма же. И Дзю-Дзю не 18-й брат, а 18-я сестрич. Это все отец виноват, что заставил тебя одеваться девочкой. Ты уже сам не понимаешь, кто ты. 18-й брат, помни, что ты настоящий мальчик. Братья, в тот день вы, не жалея жизни, защищали меня. Я клянусь, что в будущем буду защищать вас ценой своей жизни. Если нарушу клятву, то пусть молния ударит меня. Наследный принц действительно благородный парень. Жаль, в книге его погубила Фэн Цайвэй. Он так и не узнал, что Юй Ваньинь погибла за него. Какая трагичная любовь. Если бы наследный принц женился на Юй Ваньинь, как было бы хорошо. Офигеть! Императрица-мать уже давно уехала в храм Ханьшань молиться о процветании западного Чу. Императрица и наложница Шу из почтительности сопровождали ее. Завтра они все возвращаются во дворец. Эта наложница Шу любимица не до папаши. Это она подставила маму по обвинению в измене. Завтра появится эта злодейка. Посмотрим, накажет ли ее папаша. Дзю-Дзю, еда не по вкусу, что ли? А папаше не ясно. Обвинения с мамой и брата еще не сняты. Как тут есть?
Хочешь, отец сводит тебя в сад? Как раз посмотрим на бабочек. Да, ура! Ловить бабочек! Все же еще ребенок. Слышали? Завтра возвращаются императрица-мать, императрица и наложница Шу. Конечно, слышали. Они вернутся и изменят Сюли с сыном сразу назад в холодный дворец упрячут. Да и наложница Шу всегда была любимицей. Вернется, и император и вспоминать о тех двух не станет. Я устала играть. Пойду обратно во дворец. Не нужно за мной идти. Дзю-дзю. Арестовать этих сплетников. Вырвать им языки и скормить собакам. Затем забить палками до смерти. Мама, как ты думаешь, императрице-матери мы не понравимся? Императрица, мать сама доброта. В свое время именно она, узнав о моей беременности, настояла на сохранении моей жизни, несмотря на возражения. Дзю-дзю, ты такая милая, так что бабушка обязательно тебя полюбит. Тогда Дзю-дзю не боится. Приветствуем возвращение императрицы-матери во дворец. Бабушка выглядит такой строгой. Кажется, у нее очень плохое настроение. За то время, пока меня не было во дворце, похоже, много чего произошло. Матушка, вы наконец-то вернулись. Это Дзю-дзю, о которой я писала вам в письме. Это я заставил его одеваться как девочку. Если вы сердитесь, то ругайте меня, но не Дзю-дзю. И не госпожу Ли. Они оба невиновны. У бабушки такая мощная аура, такая грозная и пугающая. Дзю-дзю, очень страшно. Я что, правда такая грозная и пугающая? Стоп, как я могу слышать мысли этого ребенка? Император, я, естественно, сержусь на тебя. За то, что не рассказала мне о такой прелестной внучке раньше. Я бы вернулась гораздо намного раньше. Дзю-дзю, иди к бабушке. Да, я обниму тебя. Не существует девочки милее, чем Дзю-дзю. Посмотрите, какие у нее черты лица. Какая стать. Бабушка! Да они все слепые. Это же настоящая прелестная принцесса. Дзю-дзю такая умница. Держи подарок от бабушки. Бабушка, я так сильно тебя люблю. Обожаю. Боже, Дзю-дзю так легко подкупить. Отец! Ваше Величество, все дни разлуки я только и думала о вас. Ага. Наложница Шу, ты усердно трудилась? Кстати, семейный пир готов. Приходите, если хотите. Матушка, позвольте мне подержать Дзю-дзю. Да. Матушка, не устали ли вы держать Дзю-дзю на руках? Император спросил об этом уже в 10-й раз. Я не устала. Ваше Величество, позвольте мне предложить тост за вас. Я все эти дни думала только о вас. Не хотите отдохнуть сегодня в моих покоях? Злодейка, как она мне надоела. Надеюсь, папаша не пойдет к ней. Когда же он наконец восстановит мамину невиновность?
Ведь это все наложница Шу подстроила и подставила маму. Измена родине — это же чудовищное обвинение. Ваше Величество, у меня в покоях есть суп от похмелья. Я буду ждать вас сегодня вечером. Почему император еще не пришел? Госпожа, император с богатыми дарами отправился во дворец осенней воды. Что? Он применял меня на эту подлую Ли? Я отсутствовала всего полмесяца. А эта Ли уже успела высунуться и столько натворить. Неизвестно, какие чары она использовала. Император все время проводит с ней. Да-да, и 18-го принца тоже избаловал. На других наложниц даже не смотрит. Что эта тварь из себя представляет? В прошлый раз с обвинением в измене ей удалось выжить. Но в этот раз я с ней разделаюсь. Сделала небольшую уловку, и она сразу показала свое истинное лицо. Ядовитая змея. Как она, простая наложница, смогла заручиться поддержкой при дворе? На этот раз я не ограничусь холодным дворцом. Я сожгу ее тело и развею пепел. Дурацкая девчонка, что ты строишь такую рожу? Я не император. Ты меня не соблазнишь. Император прибыл. Император! Ваша служанка приветствует вас. Когда вы прибыли? Я никогда не бил женщин. Но ты, Шуфэй, первая. Ты вызываешь у меня отвращение. Ваше Величество, я говорила ерунду. Это неправда. Я просто безумно люблю вас. Я просто услышала, что вы Ули. Не смогла сдержаться. Ревную. Поэтому и наговорила. Приказ всем дворцам. Наложница Шу оклеветала соперницу, поэтому лишается титула. А также отправляется в холодный дворец. Обвинения Ли в измене не обоснованы. Сегодня ее имя очищено. Она помилована. Ее семья реабилитирована. Что касается 13-го принца, нужно выбрать подходящий момент для его освобождения. Иначе не получится заткнуть рты советникам. Мама, пожалуйста, прочитай еще одну сказку, и тогда я усну. Ах ты. Госпожа, император прислал дары. С чего это? Вау! Почему папа вдруг одаривает нас сокровищами? Госпожа Ли. Все эти годы ты страдала. Я собственными ушами слышал, как наложница Шу призналась, что подставила тебя с обвинением в измене. Мне следовало все тщательно расследовать. Я не должен был так поспешно отправлять тебя в холодный дворец. Ваше Величество, давайте оставим прошлое позади, хорошо? Человек должен отпустить прошлое, чтобы обрести будущее. Ты ведь не сердишься на меня? Ваше Величество, я не смею. Значит, все же сердишься. Когда мужчина, особенно император, спрашивает женщину, сердится ли она на него, это значит, что он к ней неравнодушен.
Неужели папаша внезапно влюбился в маму? Ах ты маленький чертенок. Глупышка моя. Какая любовь? У императора не может быть любви. Ваше Величество, уже поздно. Вам пора отдохнуть. Но я хотел сегодня остаться у тебя. Если хотите остаться, то я пойду спать в зал. Ну, тогда не надо. Я пойду к себе и буду ждать, пока ты не будешь готова. Но я возьму Дзю-Дзю с собой. Вот же противный папаша. Мама его отвергла, и он решил взять меня в заложники. Чем я провинилась в этой жизни, что уже в мои годы вынуждена нести эту ношу? О, Дю-Дю, ты проснулась. Я решила взять тебя на утренний прием. Чего? Я буду сидеть на утреннем приеме? Я хочу всем объявить, что у меня есть драгоценная дочь. Что она у меня самая милая, самая наивная, самая нежная дочь на свете. Хотя дочка на самом деле переодетый мальчик. 18-я принцесса такая милая! 18-я принцесса унаследовала императорское величие. Генерал Джоу. Ты терпишь одно поражение за другим в войне. Бездарный полководец, погубивший армию. Как ответишь за содеянное? Виновный подданный заслуживает лишь смерти. Как бы сказать отцу, что генерал Джоу на самом деле очень способный? Он проигрывал из-за шпионки Вэй. А также над ним колдовали, подчиняя его волю. Это и стало причиной его поражений. Он не виноват. Он предан западному Чу всей душой. Несчастный генерал Джоу потерял на войне 3 сыновей и дочь, а жену захватили в плен южане, чтобы избавить ее от позора и не дать передать западное Чу. Он сам натянул лук и убил ее. Но он никогда об этом не рассказывал и не искал награды. Вот настоящий мужчина. У Джоу погибли дети и жена, да еще так трагично. Если бы не Дзю-Дзю, я бы так и оставался в неведении. Ваше Величество, до войны с Южным Царством генерал Джоу всегда побеждал. Его звали Непобедимым. Но в сражениях с южанами он терпит поражение, что вызывает у нас подозрения в измене. Ваше Величество, Западная Чу не может терпеть предателей. Просим казнить генерала Джоу, как поступили с наложницей Вэй. Вот придворные. Не хотят помогать императору. Только и делают, что подстрекают к казням. Если казнить генерала Джоу, военачальники потеряют веру, и некому будет защищать страну. Гибель западного Чу через 10 лет станет неизбежной. Все произойдет согласно книге, где говорится, что некому будет сражаться, и страну ждет уничтожение. Надеюсь, приемный папаша прозреет и поймет верность и важность генерала Джоу. Дзю-Дзю, сиди смирно. Отец пока что разберется с государственными делами. Канцлер, глава суда, приступайте к исполнению. Приказываю вам тщательно расследовать причины поражений Джоу Е, а также изучить обстоятельства гибели его семьи. После этого вынести решение. Пока заключить Джоу Е под стражу. Направьте к нему главного императорского лекаря. Надо бы отправить заместителя главного лекаря.
Сам главный такой болван специализируется только на гинекологии. Его называют мастером гинекологии. Другом женщин, но он не разбирается в исцелении. Стоп. Отправьте заместителя главного лекаря. Главный должен заботиться о наложницах. Отец действительно мудрый и велик. Совсем не похож на того слепого и жестокого тирана из книги. За это Дюдю поцелует папашу. Сегодня я спас верного слугу государства, и теперь мое сердце спокойно. И сердце Дюдю тоже спокойно. Осторожнее. Вуаля! Папа стал таким красавчиком. 18-я принцесса, это неуважение к императору. Пусть Дюдю делает, что хочет. Дюдю не понимает, почему генерал Джоу перенес столько страданий и испытаний. Но никто об этом не знал. По логике, даже если бы генерал Джоу молчал, папаша должен был хоть что-то знать. Но, судя по виду папаши, он совершенно ничего об этом не знал. Может, кто-то намеренно скрывал эту информацию, чтобы устранить верного генерала руками императора? Я лично займусь этим расследованием. Дюдю, иди к маме, а папе нужно поработать. А после навещу тебя. Отец велик и могущественен. Я уже побывал в суде и все выяснил. Рассказывай правду, генерал Джоу. Император. Вы, возможно, не поверите тому, что я скажу, поэтому лучше промолчу. Верить или нет, мое дело, так что рассказывай. Это Цянь Вэньсинь. Дела моей семьи, а также многие военные вопросы он перехватывал и не допускал их докладывания. Я годами воевал и не мог лично предстать перед вашим величеством. В прошлом году, отправляясь воевать с Южным царством, несколько раз возникали проблемы с провиантом из-за него. Я подозреваю, что он шпион Южного царства. Шпион? Не может быть. Еще один. Ваше Величество, если вы считаете мои слова нелепыми, то забудьте их. Но если нужно, то я постараюсь найти доказательства. Генерал Джоу, хорошенько лечитесь в резиденции. Я сам разберусь и выясню правду. Вот же, этот Цянь Вэньсинь выглядит преданным и безупречным, без единого изъяна. А на самом деле, мою западную Чу он уже почти продал. Серебряные рудники, отнятые Южным царством 2 года назад, гибель генерала Вэня и 3000 коней в прошлом году, поджог провиантов в начале этого года и покушение на генерала Джоу. Во всем этом замешан Цянь Вэньсинь. В задних покоях наложница Вэй. При дворе Цянь Вэньсинь. Как же западному Чу не пасть? То, что мы продержались 10 лет, можно назвать настоящей милостью небес. Императорская гвардия. Цянь Вэньсинь виновен в измене. Казнить всю его семью. Вывесить тела вместе с наложницей Вэй у городских ворот. В наглядный пример всем. Слушаемся. Дюдю и правда мое спасение. Нет. Спасение всего западного Чу. Где Дюдю? Что она делает? Принцесса сейчас проводит время с наследным принцем.
Через некоторое время после Южного царства прибудут во дворец для мирных переговоров после поражения в войне. Уступят нам земли и заплатят контрибуцию. Наследный принц отвечает за прием, а принцесса как раз в том возрасте, когда любит повсюду сувать нос. Все эти дни не отходят от наследного принца. Слишком много заковыристых иероглифов. У тетю голова кружится. Джоуар, зажги благовоние для ясности ума. Слушаюсь. Что? Джоуар? Она с наследным принцем? Во всем виновата шпионка. Она принесет беду в королевство Сичу и причинит вред наследному принцу. Ваше высочество. Так это дело рук шпионки? Эта Джоуэр далеко не обычная девчонка. Она шпионка из юга, хранящая у себя яд. Однажды Сичу принял послов из королевства Нань, вскоре после их поражения. Джоуэр и один из послов вступили в сговор. Они инсценировали отравление посла, чтобы создать повод отнять 5 городов у Западной Чу. В этот раз мы, Сичу, уже победили, и нам не стоит волноваться о потере городов. Однако Джоуэр наверняка вновь провернет трюк с отравлением, чтобы выставить королевство в плохом свете. И под давлением других стран требовать компенсации и уступки земель. Сичу с таким трудом выиграла сражение, мы не должны что-либо уступать. Иначе все окажется напрасно. Существует веками устоявшееся правило, что даже во время войны послов убивать запрещено. Если погибнут послы других стран, все прежние победы Сичу уйдут в забвение, и моя позиция наследного принца пошатнется. Ваше высочество, чего желаете? Ты свободна. Джоуэр умеет делать благовония. Если использовать пряности, ей без труда удастся отравить людей. И даже если убить ее, наверняка на ее месте появится десяток новых таких же Джоуэр. Что же мне делать? Может, стоит выпить яд, предназначенный для посла? Если меня отравят, заговор сразу вскроется, после чего уже им придется уступать территории и платить компенсацию. Но если не найдется нужный антидот, то, выходит, я умру. Я еще ничего не успел достичь, даже не женился, не завел детей. Мне даже не удалось встретить госпожу Юй, о которой говорила Дзю-Дзю. Если принц сможет тайно найти антидот, предназначенный для посла, и показать его всем уже после отравления, то нам удастся разоблачить заговор южан. Тогда Сичу из обороны перейдет в наступительную позицию. Быть может, нам удастся вытрясти даже больше земель. Почему мне в голову не пришла столь простая идея? Я сразу начал думать лишь о том, как лишусь жизни. Это показывает то, насколько наша Дзю-Дзю смышленая. Моя счастливая звездочка. Что это с наследным принцем? Опять мучают мое бедное лицо. К счастью, я выучила много рецептов от директора детского дома в своей прошлой жизни. Даже если принц не найдет антидот, я сама его сварганю. Кто-то заболел? Где придворный врач? Никто не болеет. Дзю-Дзю просто захотелось поиграть с лекарствами. Сходи в лечебницу и принеси все лекарственные травы, которые попросит Дзю-Дзю, и убедись, что она весело проводит время. Да, Ваше Величество.
Дюдю, разрешишь папе помочь? Да, помогите. Оно слишком тяжелое. Ваше Величество, это тело слишком ценно. Мы не можем позволить вам... Все в порядке. Папа самый лучший. Эти травы нужно порубить на мелкие кусочки. Универсальный антидот готов. Теперь я в одно мгновение избавлюсь от всей нечисти. Моя принцесса, пришло время обедать. Вот, присаживайся. Кажется, я много раз слышала эту фразу в прошлой жизни. Но еще ни разу она не была обращена ко мне. Зато сейчас я могу наслаждаться королевским обращением. Она сама проявила инициативу. Дюдю, вот, возьми палочки. Давай я придвину тарелку поближе. Хочешь, я покормлю тебя с ложки? Послы из королевства Нань прибыли на аудиенцию к императору. Ваше Величество, император королевства Сичу, мы пришли к вам с благими намерениями. Прошу, присаживайтесь. Чтобы выразить нашу искренность, позвольте произнести тост за его величество. Уважаемый посол, увы, моя драгоценная дочь не переносит запах алкоголя. Я выпью только чай. Притащил меня просто, чтобы похвастаться дочерью. Господин посол, что с вами? У него черная кровь. Он отравился, выпив поданный ему алкоголь. Королевство Сичу — это непростительное деяние. Мы отправим запрос. Представительство Альянса. Смерть нашего посла не будет напрасной. Принц, что происходит? Думаю, наследный принц уже раздобыл доказательства заговора послов. Вот как. 18-й принц, то есть принцесса. Почему я слышу ее голос? Удивительно. Отец. Прошу, не беспокойтесь. Я совсем разберусь. Благодаря подсказке Дюдю, я уже раздобыл антидот, который привезли с собой послы. Как принц королевства Сичу, я от всего сердца заявляю, что мы бы ни за что не стали травить вас. Если послы настаивают на Верховном суде, так тому и быть. Нам нечего скрывать. Господин, каково будет ваше решение? Даже во времена войны никто не осмеливался убивать послов. Но, как оказалось, у императора Сичу совсем нет моральных установок. Он посмел отравить нашего посла. Ваше Величество, император Сичу, посол королевства Нань был отравлен и потерял сознание во время вашего приема. Ваша семья – главный подозреваемый в этом деле. У вас есть слова в свое оправдание? Верно, верно. Они должны заплатить высокую цену за свое деяние. Цена? Какая еще цена? Мы уже назвали ее. Территориальные уступки и денежная компенсация. Помимо этого, император должен лично принести извинения. А вот мне думается, вы, представители Нань, сами отравили своего же посла. Мотивом была все та же жадность к нашим землям. Вот именно. Чушь, у вас нет доказательств. Есть. Я нашел особый антидот, специально подготовленный и привезенный с юга. Он хранился в ваших покоях. Впервые его вижу. Как ваше высочество может доказать, что вы нашли антидот именно у нас? Если вы видели похожие баночки в нашей стране, это еще не значит, что она наша. Все очень просто. Прошу, придворный врач. Вы только что видели яд, которым был отравлен посол.
Но вы не смогли распознать, какой конкретно это яд. Теперь я предоставлю вам антидот от яда. Если вы взглянете на него, то немедленно узнаете и отраву, верно? Да. Мне не удастся вывести токсины, но если я взгляну на антидот, то пойму, из чего сделан яд. Узнаю. Я встречала эти травы на юге. Только королевской семье Нань доступен рецепт, по которому из этих трав изготавливают яд красный шип. Процесс приготовления крайне кропотливый и требует поддержания определенной температуры. Его можно создать только на юге. Давайте же дадим дорогому послу выпить антидот. Так мы сразу выясним, верны ли выводы нашего врача. Ах. И вправду, это антидот. Признаете ли вы, послы королевства Нань, что отравили своего человека и пытались оклеветать королевство Сичу? Простите нас. Нам очень жаль. Мы признаем, что это было наших рук дело. Прошу, сжальтесь, ваше величество, светлейший император Сичу. Всего мгновения назад были такие заносчивые, а сейчас молят о прощении. Император Сичу, правда вскрылась. Сегодня южане страшно опозорили свою страну. Земли королевства Нань, которые должны были быть переданы на Сичу, будут удвоены в качестве компенсации. Отличная работа, принц! Да здравствует его величество! Вечного процветания королевству Сичу! Пора всех вознаградить. Дюдю помогла нашему королевству и даже спасла меня от замещения с позиции наследного принца. И впрямь счастливая звездочка. Опять на руки взяли. Похоже, вскоре мне совсем не нужны будут ноги. Отличная работа, наследный принц. А теперь возвращай. И помимо этого ты должен найти и наказать человека, отравившего выпивку. Простите, что вернуть? Возвращай мне Дзюдзю. Ты держишь ее слишком долго. С королевством Нань все еще есть нерешенные проблемы. Женщина, прислуживающая во дворце, шпионка южан. Но у нас пока нет доказательств. Похоже, они уже долгое время внедряются в наши круги. Иди и выясни все в деталях. Будет исполнено. Дюдю такая милашка. Ваше Величество, Дюдю настоящая красавица. И она первая принцесса за 3 поколения. Мне хочется взять ее с собой и немного понянчить. Я бы тоже хотела понянчить королевскую дочь. Я вам что, мартышка? Как вы можете просить забрать меня к себе, как какую-то куклу? Да чего злит? Кажется, у меня даже лицо скорчилось в утку. Боже, какая принцесса-милашка. Хочется поцеловать ее в щечку. Нет, не пойду. Дюдю гораздо лучше с мамой и папашей. Принцесса еще слишком юна для таких прогулок. Вынуждена отказать. Но ведь ей уже исполнилось 5 лет. Если она может самостоятельно кушать, этого достаточно. Нет, ей все еще нужна помощь. Тогда пошлите вместе с ней горничную. Да и в моем поместье найдется достаточно прислуг. Ваше Величество, дабы ощутить радость отцовства, вы растили во дворце дочь князя Дуана. И теперь вам следует оказать своим соратникам такую же услугу. Ван Нин, ты позволяешь себе лишнего. Простите, Ваше Величество. Похоже, я забылся, пока говорил о том, сколь прекрасна юная принцесса. Встань. Похоже, Его Величество так любит свою дочь, что не желает с кем-либо ею делиться. Мы понимаем чувства всех ближайших подданных, но принцесса еще слишком юна. Как только она подрастет,
мы позволим ей играть с более широким кругом людей. Ваше Величество, я готов отказаться от радости понянчить принцессу. И лишь прошу, не могли бы вы дать мне жемчужину, которую недавно получили? Ван Цу, зачем тебе восточная жемчужина? Насколько мне известно, жена Вана умерла давным-давно. Восточная жемчужина — редкий материал, специально использованный для инкрустации короны Феникса императрицы-матери. Разве можно забирать личные вещи императрицы-матери? Даже жена императора не может позволить себе такой наглости. Я этого ожидала. Он хочет дать ее наложнице, которую недавно привели во дворец. Юность и красота наложницы открывают ей много дверей. Теперь она требует от своего пожилого мужа, чтобы он доставал ей звезды с небосвода. И ей плевать, в каком положении оказывается сам Ван Цу. В общем, Ваше Величество, это единственная просьба. Хотя бы из уважения к моему преклонному возрасту дайте свое добро. Папаша не должен соглашаться. Иначе императрицу-мать будут высмеивать во дворе, поговаривая, что ее обскакала какая-то наложница. В итоге, объятая гневом, императрица окажется парализована, а ее жизнь будет висеть на волоске. Ваше Величество, это непростой запрос. Прошу, подумайте дважды. Ваше Величество, если я не получу жемчужину, то, как ваш старый Ван, я убьюсь прямо на этом месте. Наверняка вам не нужен позорный скандал со смертью Вана в столь радостный день. Ван Цу, прошу, успокойтесь. Ван Цу спас прежнего императора, за что тот даровал ему вечный протекторат. Похоже, твоему папе снова нужна яркая идея. Дюдю, ты хочешь спать? Не-а, не хочу. Наверное, ты проголодалась? Вот, скушай. Дедуля Ван Цу слишком зациклился на своей новой наложнице. Позднее она убьет его 7 сыновей одного за другим. Эта женщина точно не заслуживает подобных подарков. Малявка несет какую-то чушь, я ей не верю. Дедуля Су, вам нужна жемчужина, верно? Да. Мой папа может достать еще одну жемчужину Донгджу, и мы отдадим ее вам. Но придется подождать, пока ее доставят. Это ведь не проблема? Конечно, я подожду. Но, Ваше Величество, это правда? Как и ожидалось, Дюдзю умеет выигрывать время. Само собой. И мне бы не хотелось, чтобы мой дорогой дядя убился на моих глазах. Однако, насколько вам известно, добыча жемчужин занимает некоторое время. Как только время придет, я передам ее вам, дядя. Ранее вы уже согласились с тем, что готовы подождать, верно? Что за... Хорошо, в таком случае я буду ожидать в своем дворце. Позвольте этому старику откланяться. Дедули должен быть осторожен со своей наложницей. Она далеко не так проста, как кажется. В течение нескольких следующих дней сын Ван Цу умрет от ее рук. Хватит, не желаю слушать этот бред. Мой сын, почему? Почему ты покинула меня столь рано? Если бы этот сопляк не засовал свой нос куда не надо, быть может, пожил бы чутка дольше. К тому же, наследника богатства Ван Цу должна родить я. Ух. Дедули должен быть осторожен со своей наложницей. Она далеко не так проста, как кажется. В течение нескольких следующих дней сын Ван Цу умрет от ее рук. Принцесса. Я хочу увидеть принцессу.
Погода такая холодная. Сменю-ка вам аквариум. Принцесса предупреждала меня, но я не послушал. В итоге мой старший сын... Дедуля Су? Ничего себе. Старик умеет так быстро бегать. Я же не съем тебя. Я отнесся к принцессе без уважения. Если попрошу помощи сейчас, это будет настоящим позором. А вдруг смерть моего сына — трагическое совпадение? Не может же быть, что ей известно все на свете. Неужто я настолько страшная? Боже, Дзюдзю, о чем речь? Ты прелестна. Тогда почему дедуля Су сбежал, как только увидел меня? Наверное... Это потому, что сейчас в его семье неспокойно. И у него появилось много работы. Сегодня прохладно. Почему ты так легко одета? Мы же не хотим, чтобы Дзюдзю простудилась. Дешевый папаша такой тепленький. Как и ожидалось от императора, у него сильная энергия Ян. Папа, почему вы так вкусно пахнете? Дзюдзю тоже хочет так пахнуть. Фу, Ань, пойди и отнеси дерево Ут в покой принцессы. Этот вид поточного благовения всегда использовался исключительно императором, но сегодня он решил поделиться им с принцессой. Это первый человек в мире, который удостоился такого отношения императора. Чего застыл, как болван? Живее! Да, прошу прощения. Дюдю, чего еще тебе хочется? Только скажи. Пока ничего. Скоро папаша раскошелится. Он ощутит на себе власть холодной, строгой и крутой Дзюдзю в темных очках. Она всего лишь мелкая девчонка. Не понимаю, почему император так ее обожает. В ней ведь ничего особенного. Может, все дело в ее красоте? Красоте? Нет, мудрый и могучий император не может выбирать людей столь поверхностно. Правда ведь? У приемной дочери бывшего императора, принцессы Цинь, есть прелестная дочь Аньле. В этом году ей исполнилось 3 года. Говорят, она куда красивее Дзюдзю. Как насчет того, чтобы пригласить ее во дворец? Чудесная идея. Госпожа Аньле наверняка станет любимицей императора. А ту сучку Ли и ее дрянную девчонку выпрут из дворца. Разве папаша не обещал, что почитает историю, как только закончит с работой? Почему он еще не явился? Мама, а папа сегодня не придет? Конечно, придет. Твой отец не из тех, кто нарушает обещания. Наверное, просто слегка задерживается. Раз он опаздывает, то в качестве штрафа заставлю прочитать 2 истории. Принцессу приглашают в дворцовый сад. Он подготовил сюрприз? А вот и папаша. Мама, пойдем к нему. Дзюдзю, осторожнее. Стойте. Дальше вам идти нельзя. Наложница Ли, принцесса Дзюдзю. Наверное, вы не догадываетесь, зачем вас позвали. Так это были вы? Да, уверена, вы думаете, что император искренне заботится о Дзюдзю. Но у нее нет ничего, кроме слащавого личика. А принцесса Аньле гораздо красивее. Как думаете, наложница Ли, долго вы удержитесь на своей позиции? И будет ли император со временем столь же благосклонен к ребенку? Благосклонность императора может сменяться так же, как солнечный день сменяется дождем. Если он потеряет интерес, то нам с Дзюдзю придется вернуться в холодный дворец.
Но моя дочь еще не так юна. Неужели ей суждено застрять в холодном дворце? Как они смеют угрожать моей матери? Не волнуйся, матушка. Дю-Дю не проиграет. Диан Фэй смелая, раз решилась приводить новых людей во дворец. Аниле – дочь принцессы Цинь. Перед тем, как папа взошел на престол, принцесса Цинь всегда пользовалась благосклонностью императора, чтобы подставить моего папу. Смеешь смотреть на меня такими глазами? Цинь повезло, что папаша сжалился и сохранил ей жизнь. Но этим дурам хватило наглости привести сюда ее дочь. Диан Фэй, на этот раз сухой из воды тебе не выйти. Госпожа, прошу, осторожнее подбирайте слова при разговоре с принцессой. Госпожа наложница, вы не выспались? О чем вы вообще говорите? А вы двое как вообще смеете меня упрекать? Как только госпожа Аниле станет любимицей, вам всем придет конец. И даже не надейтесь, что наследный принц защитит вас. Сейчас же покинь дворец. Но, Ваше Величество, я во всем лучше Дзю-Дзю. Пожалуйста, дайте мне шанс и перестаньте заботиться о той неряхе. Фу, Ань. За оскорбление принцессы приговариваю Аниле к 50 ударам. Понял. Ваше Величество, вы не можете! До того, как я взошел на трон, принцесса Цинь относилась ко мне надменно и постоянно вставляла палки в колеса. Я ненавидел ее больше всех остальных. Но каким-то идиотам хватило глупости привести сюда ее дочь. Фуань, выясню, кто пригласил во дворец дочь принцессы Цинь. Приглашение было отправлено госпоже Диан Фэй. В этой женщине нет ни чувства морали, ни манер. Приказываю отнять у нее титул наложницы и навсегда переселить в холодный дворец. Дзю-Дзю? Ты пришла повидаться со мной? Папа, вас долго не было, поэтому я пришла сама. Твои слова услада для моих ушей. Госпожа, прошу, пройдемте со мной. Что? Нет! Ваше Величество, в чем я провинилась? Я не заслужила такого. Ваше Величество! Увести ее. Дзю-Дзю, не испугалась? Не-а. Пока папа рядом, Дзю-Дзю ничего не боится. Хоть я и смелая, но моя мама сильно переживала. Она так перепугалась. Жаль, что папаша этого не заметил. Должно быть, Диан Фэй наговорила тебе всяких глупостей. Надеюсь, ты не сильно переживала? Я всегда буду защищать вас двоих. Клянусь. О, дешевый папаша все-таки обратил внимание. Такой классный. Сегодня он справляется на ура. Диан Фэй, идиотка. Лицом вышла, а мозгов никаких. Но ничего, это только начало. Дождись, наложница Ли. Дзю-Дзю, сегодня папа не смог почитать тебе историю, как обещал. В качестве штрафа я буду читать тебе истории весь следующий месяц. Договорились. Ваше Величество, случилась беда. Прошу, помогите. Ты чего тут разорался? Смеешь так нагло нарушать покой императора? У меня срочное дело, которое требует внимания Его Величества и принцессы. Умоляю, спасите моего отца. Дзю-Дзю, папа сходит и выяснит, в чем дело, а ты отдыхай. Что с Ван Су? Полчаса назад мой второй брат погиб при несчастном случае. Отец не выдержал и потерял сознание. Перед тем, как отключиться, он начал криками звать ее высочество принцессу, поэтому я привел его сюда.
Отец, прошу, приди в себя. О, Ваше Величество, молю вас, дайте увидеться с принцессой. Похоже, будучи родственником, он тоже слышал мысли Дзюдзю. Я помогу тебе, если не будешь трепаться о ситуации с Дзюдзю. Император тоже способен слышать принцессу. Я приношу свою клятву. Тебе следовало избавиться от наложницы, и тогда твои сыновья были бы живы. Но сейчас она завладела большим влиянием и средствами, которые ты ей передал. Ты потерял контроль. Я вынужден послать королевскую стражу, чтобы решить все быстро. И я понимаю, если бы я только прислушался к Дзюдзю. Дзюдзю, мой третий сын сильно раскашлялся. Что мне делать? Если он приболел, идите к врачу. Зачем у меня спрашивать? К тому же вряд ли он умрет от кашля. Дзюдзю, мой четвертый сын проиграл в спарринге. Что мне с ним делать? Если он не может победить, пускай усерднее занимается. Я что, по-вашему, его тренер? Дзюдзю, моего пятого сына поколотила жена. Так поговорите с ним и научите уму-разуму, ей-богу. Мы должны хорошо все подготовить к ее дню рождения. Да, вы правы. Дзюдзю, что случилось? Только скажи, кто тебя обидел. Пожалуйста, угомоните дедулю. Дзюдзю устала слушать о том, как его дети споткнулись или закашляли. И мне тем более не интересно то, как их колотят жены. Похоже, он стал отнимать слишком много твоего времени. Я прикажу ограничить его визиты в наш дворец. Да, да. Дзюдзю, отец готовит для тебя чудесное празднование. На моем дне рождения будет много гостей? Конечно. Кстати, на том банкете должна присутствовать Юй Ваньинь. Отец уже начал присматривать наложниц для наследника, но пока безуспешно. Если кому и суждено стать любовью принца, то это, несомненно, будет Юй Ваньинь. Надеюсь, император выдаст ее замуж за наследного принца. Лучшей пары для моего брата не сыскать. В книге она пожертвовала ради принца своей жизнью. Душераздирающий момент. Что еще за Юй Ванинь? В этот раз дела, касающиеся банкета по случаю дня рождения, будут поручены наследному принцу. Интересно, какие подарки они приготовили? Но не следует быть привередой. Я буду рада любому подарку. Хотя было бы здорово попробовать привозные вкусняшки. В прошлой жизни я редко могла вкусно полакомиться. Не могла наслаждаться вкусной едой? Что же за жизнь у нее была? Какой позор для императорской кухни! Неужели они не могут приготовить ничего сносного? Я прикажу им, чтобы научились готовить все, что по вкусу Дзюдзю. Среди людей часто ходят разговоры о сладостях вроде конфет Дин-Дин. Еще есть сахарные дыни, конфеты-ястребы. Аж слюнки потекли. Ваше Величество, только не избалуйте Дзюдзю. Она моя дорогая дочь. Кому же еще ее баловать, если не мне? Уань, прикажи поварам, чтобы приступали к готовке. Спасибо, папа. Маленькая принцесса, открой глаза. Твой праздник ждет. Я выгляжу как волшебная фея. Мама так хорошо постаралась. Если я красива уже в столь юном возрасте, только представьте, что будет, когда подрасту.
Сейчас я выгляжу хорошо, даже когда корчу рожи. Дочка, празднование уже скоро начнется. Не нужно заставлять гостей ждать. Мама, ты сегодня очень красивая. Как большая фея. Кажется, гости еще не прибыли. Маме не следует стоять на виду. С такой красотой она может устроить эффектное появление. Мама, пока банкет не начался, мы можем сходить в боковой зал и выпить чаю? Да, поправьте, мне хочется пить. Вот и славно, а я поищу брата. Куда так быстро? Почему нигде нет сестрицы Юйвань-инь? Может, она все еще снаружи? Пойду поищу. Уродина, кем ты себя возомнила? Не смей так на меня пялиться. Какого черта ты не встаешь на колени? Глупая свинья, я выбью из тебя эту дурь. Сяо-хун, Сяо-юй, подойдите. Нужно проучить эту тупицу. Хватит! Чего? Откуда она прибежала? Это Юаньсян, дочь незаконнорожденной сестры моей мамы. Она моя двоюродная сестра. Смеют издеваться над моей сестренкой прямо у меня под носом? Это уже слишком. Эта родинка на лице, за которую ее называют уродиной, со временем исчезнет. Она обучится ведению бизнеса и сможет заработать целое состояние. Юаньсян, не бойся, я защищу тебя. Принцесса? Хватит издеваться над моей двоюродной сестрой. Сестра, значит? Она жалкое создание. Ее мать слаба, а отсюда до них нет никакого дела. Ваше Высочество, вы же не всерьез? Это абсурд. Чего здесь абсурдного? Я еще юная, но не настолько, чтобы наплевать на своих родных. Если продолжите издеваться над ней, ждите последствий. Да ладно. Принесите свои извинения. Она сама меня спровоцировала. С чего бы мне извиняться? Ваше Высочество, не стоит. Все хорошо. Если не извинитесь, то вас немедленно выпнут из дворца. Ты меня не напугаешь. Я не стану просить прощения. Внимание! Фэн Цайвэй без какой-либо причины издевалась над моей сестрой. Приказываю вывести ее за пределы дворца. Да, Ваше Высочество. Да как вы смеете? Мой папа обязательно об этом узнает. Сестренка, ты в порядке? Давай сходим к придворному врачу. Да, спасибо, что помогли мне. Фуань, найди Ли Фэй и Дю-Дю. Да, Ваше Величество. Сегодняшний банкет просто прекрасен. Мама, брат, у меня к вам важный вопрос. В чем дело? Если кто-то без повода выгоняет мою дочь из дворца, какое наказание он понесет? Кто позволил себе такую наглость в столь радостный день? Скажи мне, и я назначу наказание. Но что, если это человек благородного происхождения, которого уважают дорогой брат и мама? Вы все равно накажете его. При вынесении приговора я не стану ссылаться на его благородное происхождение. А я назначу лучшую меру, просто назови имя. Ваше Величество, я рад слышать от вас слова поддержки. Мне жаль сообщать, но принцесса Цзю-Цю злоупотребляет любовью императора и делает все, что ей вздумается. Она без веской причины выгнала из дворца мою дочь. Дорогой брат, вы сказали, что не станете ссылаться на происхождение виновного.
принцесса Дзюдзю велела прогнать Фэн Цайвэй просто за то, что недолюбливает ее. Это недостойное поведение. Так все это разглагольствование было подводкой к Дзюдзю? Хочешь сказать, она выгнала кого-то из-за личной неприязни? Ваше Величество, даже для принцессы это непозволительно, правда ведь? Как можно пользоваться авторитетом императора для решения личных конфликтов? Вы абсолютно правы, господа министры. Так быстро решили наказать, а вы разобрались в сути дела? Ваше Величество, вы намерены защищать Дзюдзю? Думаешь, я не знаю собственную дочь? Она не из таких людей. Кто-нибудь найдите Дзюдзю и велите, чтобы рассказала мне о случившемся. Я должен выслушать обе стороны конфликта. Это же Юаньсян, нелюбимая дочь семьи Нань. Над ней издевались? Человек, сделавший это, был крайне жесток. Она еще совсем малышка, но с ней так злобно обошлись. Отец, вы хотели меня видеть? Приветствую, Его Величество. Дорогой брат, раз виновница явилась, пора наказать ее. Дюдю, твой дядя Дуан заявил, что ты без причины выгнала из дворца Фэн Цайвэй. Это правда? Без причины? Что за чушь? Она сама на это напросилась. Скажи же, как ты видишь эту ситуацию? Отец во всем разберется. Отец, вы видите, в каком ужасном состоянии находится моя двоюродная сестра? Это дело рук Фэн Цайвэй и ее служанок. Когда я потребовала, чтобы Фэн Цайвэй принесла извинения, она не только отказалась, но и вела себя крайне неуважительно к моей сестре. Ваше Величество, эта девочка действительно в плохом состоянии, у нее ушиб. Если бы ваша дочь не вмешалась, ситуация могла обернуться бедой. Итак, Дуан, тебе есть что сказать? Твоя дочь злоупотребляла властью и причиняла вред другому человеку. Вы должны будете вернуть ваше годовое жалование, а с девчонкой провести дисциплинарные уроки. И помимо этого, вам запрещено являться на банкет. Дешевый папаша идеально разобрался с ситуацией. Теперь я смогу проводить время со своей сестричкой, а позднее мы вместе заработаем кучу денег. Я никогда этого не забуду, тетя, и однажды обязательно отплачу. Начинается банкет по случаю дня рождения. Уважаемые министры, можете передать подарки. Вау, как много! Интересно, от кого они? Тут лежит золотой браслет, а тут цепочка. А у этого браслета очень красивый оттенок. И все подарки выглядят невероятно дорого. Дюдю, где твоя мама? О, точно, я совсем забыла. Глянь, это же Ли Фэй. Она биологическая мать принцессы. Ли Фэй, почему ты долго? Мы тебя обыскались. Кстати, у меня хорошие новости. Хорошие новости? Мама такая красивая. Ранее твоя семья была изгнана за измену, но теперь правда вскрылась. Я послал людей, чтобы они привезли твою семью обратно. Уже скоро тебе удастся повидаться с ними. Правда? Мама, это чудесные новости. Да, и вправду чудесные. Уши аккуратнее. Все хорошо, она ведь еще маленькая. Юй Ванинь из семьи Юй следила за человеком, сидя на дереве. Точно, я вспомнила. Во время банкета Юй Ваньинь обвинят в том, что она за кем-то шпионила, за что принц станет относиться к ней с недоверием. Но на самом деле девушка взобралась на дерево, чтобы помочь птенчику, выпавшему из гнезда. Кто-то нарочно подставляет ее. Неги Юйванинь всем сердцем любила принца до самой смерти. Брат, я пойду с тобой. Хорошо.
Не бойтесь, крохи. Ваше Высочество, вы наконец пришли. Я ждала вас. Вам следует знать, что Юй Ваньинь тайно наблюдала за посторонним человеком. Это просто непристойно. Прошу вас, выберите для нее наказание. Ваше Высочество. В яблочко! Спасибо, Ваше Высочество. Я рад, что вы в порядке. Но позвольте спросить, зачем госпожа Юй забралась на дерево? Это чтобы... Это из-за того, что ее никто не учил манерам. Она нагло шпионила за посторонним человеком. Все это подтвердят. Назначьте ей наказание, Ваше Высочество. Брат, подумай хорошенько. На твоем месте я бы прислушалась к госпоже Юй. Пожалуйста, не дай подлецам обмануть себя. Встань на сторону Юй Ваньинь. Думаю, Дюдю права. Нет повода в чем-либо обвинять госпожу Юй. Отлично. Если наследный принц прислушивается ко мне, то мы сможем предотвратить трагический финал. Простите меня, я просто хотела... Боже, почему я не могу связать двух слов? Это из-за присутствия принца? У меня голова идет кругом. Юй Ваньинь слишком стесняется, потому что она влюблена в принца. Пожалуйста, пойми ее. Хорошо, что я могу слышать голос Дюдзю. В ином случае я бы обвинила Юй Ваньинь. Они отзываются как об очень красноречивые девушки. Но сейчас госпожа Юй смущается. Это даже мило. Не волнуйтесь, госпожа Юй. Объясните мне, что произошло, и я все пойму. Ваше Высочество... Они идеально смотрятся вместе. Я случайно заметила, как птенчик выпал с гнезда, и взобралась на дерево, чтобы вернуть его на место. Вот как. Похоже, у вас очень доброе сердце. С чего бы принцу тебе верить? Кто-нибудь может подтвердить твои слова? Как же она достала! Да, я могу. Я лично видела, как госпожа Юй держала птенца. Но дерево такое высокое и заросшее листвой, вряд ли бы вы разглядели. Хватит. Дюдю только что поручилась за госпожу Юй. Или ты ставишь под сомнение семью императора? Немедленно уведите отсюда дочь семьи Нань. За ложные обвинения я назначаю ей 50 пощечин. Погодите, я не хотела. Ваше Высочество, я не так выразилась. Брат, мне нравится госпожа Юй. Можно она побудет с нами? Я хочу, чтобы вы поладили, и мы вместе поели вкусняшек. Конечно, можно. Так она хочет кушать? Мне стоит захватить с собой закуски. Госпожа Юй, не составите нам компанию на обратном пути в банкетный зал? Конечно. Это честь для меня, Ваше Высочество. Шикарно! Ранее у меня не было возможности разглядеть. Но сейчас я вижу, что Юй Ваньинь невероятно красивая. Она с детства занимается боевыми искусствами. В ней сочетаются грация и красота. Но сейчас при виде принца она засмущалась, как обычная девчонка. Мисс Юй так мило краснеет, что мне хочется потрогать ее щечки. Тебе повезло, что у меня короткие ручки. Что это с принцессой? Точно, день рождения. Наверное, она хочет подарок. Ваше Высочество, я ведь еще не успела вас поздравить. Прошу, примите это. Позже, когда мы войдем во дворец, я дам вам еще подарков. Ох, нет. Я создала впечатление избалованной девчонки. Но если я скажу напрямую, что хочу потрогать ее щеки, это будет еще страшнее. Похоже, Дюдю слишком стесняется попросить. Доверь это старшему брату.
Госпожа Юй, принцесса хочет... Принцесса? Ваше Высочество, вы правда хотите? Простите, но, наверное, это слишком непристойно. Нет-нет, она просто хочет дотронуться до ваших щек. Я не так поняла. Кстати, мы уже почти дошли до зала. Наверное, отец заждался меня, и я пойду первой. Госпожа Юй? Брат, почему госпожа Юй так перепугалась? Что ты ей сказал? Ничего такого. Я лишь сказала, что ты хочешь дотронуться до ее щек. Ей стало так неприятно, что она сразу же убежала. Неужели она настолько ненавидит Дзю-Дзю? Дзю-Дзю, не расстраивайся. Это просто недоразумение. Не бойся, я поговорю с ней и все объясню. Дзю-Дзю, почему ты плачешь? Отец, это из-за меня Дзю-Дзю заплакала. Я прошу прощения. Так убедись, что в следующий раз не допустишь ошибку. Да. Почему Дзю-Дзю плакала? Я уже и не хотела плакать. Но слезы текли сами по себе. Пускай Дзю-Дзю и обладает памятью из другой жизни, она все равно ребенок. Наверное, ты сильно проголодалась, пока плакала. Почему бы не скушать курочку, чтобы заесть слезы? Это он так уговаривает? Но почему-то от его слов мне стало куда легче. Ладно, так и быть, покушай. Дзю-Дзю, раз тебе полегчало, можешь рассказать нам, что произошло? Каким образом принц заставил тебя плакать? Это никак не связано с принцем. Я не могу сказать прямо, это слишком смущает. Ты можешь признаться честно, папа тебя поддержит. Нет, все в порядке. Но я наелась и теперь пойду играть. Я должна самостоятельно добиться симпатии госпожи Юй. Нельзя во всем полагаться на влияние императора. И как я теперь усну, не узнав всей правды? Вот она. Это идеальная возможность поладить с Юй Вань-инь. Ой! Эй, ты же тот мальчик, которого все считают за девочку. Я задал тебе вопрос, чего молчишь? Это же старший сын императора, который долгое время был в походе. У него тоже трагичная судьба. Здравствуйте, старший брат. По сюжету книги, через 10 лет, когда падет Сичу, его обезглавит на поле боя вражеский генерал. Что это за голос? Откуда он исходит? Это ее внутренние мысли? Она сказала, что Сичу падет, а меня обезглавят? Что за чушь ты несешь? Я просто поздоровалась. Что-то не так? Чего это старший принц разозлился? Принцесса просто соблюла формальность. Зачем так кричать? Ладно, забудь. Сам поднял шум, но ведет себя так, будто я виновата. А ведь я хотела предупредить его быть осторожным. Сегодня он упадет и потеряет зуб. Но, судя по реакции, он не поверит ни единому моему слову. Ну и ладно, останешься без зуба. Чего? Я долгие годы занимаюсь боевыми искусствами. Разве может воин вроде меня упасть на ровной поверхности? Старший принц! Император! Что за шум? Отец! Кажется, принц потерял зуб. Какого черта, я и вправду упал? Опозорился на глазах императора. Похоже, старшего принца ждет печальное будущее. Прямо сейчас у принца незаслуженно жалкий вид. Он вносит огромный вклад в защиту империи. Нельзя допустить, чтобы император разочаровался в нем.
Отец! Дресс-код требует, чтобы наши гости носили длинные одеяния. Брат много времени проводит на поле боя, а потому не привык к подобным платьям. К тому же ему явно подобрали неверный размер. Дзюдзю очень проницательна, как и всегда. Я распоряжусь, чтобы на будущих мероприятиях военным изменили дресс-код. Она оправдала меня перед отцом? Твоя мать опытный врач. Сходи к ней и попроси обработать рану. Я еще увижусь с тобой после банкета. Спасибо за понимание, отец. Он и впрямь не злится. Дзюдзю, почему бы нам не вернуться вместе? Но я еще не наигралась. Я так грубо с ней обошелся, но она встала на мою сторону. Как же неловко. Насколько мне известно, это самый младший принц. Но почему он выглядит милее любой девочки? Госпожа Юй, могу я подсесть к вам? Конечно, ваше высочество. Вы проголодались? Празднование идет уже долго, вам следует покушать. Я сыта. Мне удалось насытиться одной курочкой. Быть ребенком очень удобно. Тогда давайте покушаем позже. А затем вместе посмотрим на танцевальное выступление. Говорят, выступающие редкие гости из южной страны. Из южной страны? Да. Их послали, потому что королевству Нань тяжело выплатить всю компенсацию деньгами. А еще говорят, что они прислали 9-летнего заложника. Это очень грустно. Заложник из юга? Разве это не главный герой, который после восшествия на престол лично поведет войска и уничтожит западное Чу? Если его привезут сюда, это будет катастрофа. С того момента, как я попала в это тело, меня окружили любовью. И я сама уже чувствую к своей семье искреннюю привязанность. Ради их блага я не могу просто сидеть и смотреть, как нашу страну разрушают. А вы не знаете, где будет содержаться пленник? Нет, не знаю. Я лишь слышала, что этим лично распоряжался его величество. Вы можете спросить у императора сразу после банкета. А сейчас наслаждайтесь празднованием. Я не могу испортить праздник, который подготовили специально для меня. Но это срочное дело. Гости наконец начали расходиться. Я должна найти папашу. Папа! Дзюдзю, ты вернулась? Как раз вовремя. Побудь со мной, пока я разговариваю с твоим братом. Мне не обязательно видеться с тем мальцом. Но это лишний повод посидеть с Дзюдзю. Здравствуйте, Ваше Величество. Приветствую императора. Брат, с вами все хорошо? Почему Дзюдзю так о нем заботится? Что она в нем нашла? Ты тоже здесь? Несмотря на мое отношение, она все равно радостно приветствует меня. Спасибо за беспокойство, Ваше Высочество. Я уже обработала ранку и нашла нужные материалы для заполнения зуба. Интересно, это из-за потерянного зуба он так стесняется и прикрывает лицо рукой? Разве может командующий войсками быть таким стеснительным? Милота. Я в порядке. И мне плевать на потерянный зуб. Я понимаю, но вы так широко открыли рот. Старший брат хочет съесть Дзюдзю? Что? Я не хотел ее пугать. Хватит. Ты ведь уже взрослый, веди себя сдержанней при разговоре с Дзюдзю. Сегодня я лишь хотел убедиться, что ты в порядке. Теперь можешь идти отдыхать. Хорошо. Ладно, как только вылечу зуб, постараюсь поладить с Дзюдзю.
Брат не обижал меня. Папа, не держите на него злобу. Я просто сделал ему замечание. Ничего серьезного. Надеюсь, это не скажется на моем старшем брате. Принц что-то скормил моей Дюдю. Почему она изначально добра к нему, хотя ко мне относилась так холодно? Кстати, я слышала, что королевство Нань отправило нам пленника. Мне стало интересно, где его держат. Почему ты спрашиваешь? Мы не знаем, что в головах у представителей Нань, поэтому тебе стоит держаться от пленника подальше. Папа должен сказать, где он содержится, чтобы Дюдю обходила его стороной. Наша империя Сичу под угрозой падения. Прошу, не скрывай от меня информацию в такой критический момент. Значит, тот мальчишка как-то связан с падением империи. Мне хочется подробнее расспросить Дюдю обо всем, что ей известно. Но она все еще слишком юна. К тому же у нас есть время. Я надеялась, что ее детство пройдет как можно более безмятежно. Но, похоже, некоторые дела невозможно отложить. Нам не удастся избежать абсолютно всех проблем. Он будет содержаться в зале Джоугуань. Поняла, спасибо. Я разрешу тебе увидеться с тем человеком, но ты обязана уведомить меня заранее, чтобы мы пошли вместе, поняла? Не бойтесь, папа, я буду осторожна. Это и есть тот зал? Такой же изолированный, как холодный дворец. Неудивительно, что папаша переживал. В подобных местах нередки различные инциденты. Но если я приведу отца с собой, это наверняка беспокоит мою цель. Нужно изучить обстановку самостоятельно. Ведь именно здесь главному герою Дидзяну суждено натерпеться унижений. После всех этих событий он поставит себе цель уничтожить западное Чу. Отсюда плохо видно, нужно подойти и проверить, как там Дидзян. Ваше Высочество, это запретная территория, прошу, уходите. Но папа лично разрешил мне сюда прийти, вы все равно откажете. Хорошо, но позвольте сопровождать вас, принцесса. Не надо, я буду осторожна. Пленнику всего 8 или 9 лет. Вряд ли он так опасен. Это и есть главный герой Дидзян? Эй, ты чего тут на коленях стоишь? Хватит, встань на ноги! Император назначил ему стоять на коленях в течение месяца. Сейчас только полдень. Принцесса, прошу, оставьте его в покое. Что? Но зачем отец дал такой приказ? Император считает, что вероломство Южного Королевства не знает границы, с него нельзя спускать глаз. Мы должны держать пленника в узде и утвердить свою власть, запугать южных господ. Но целыми днями стоять в таком положении невероятно мучительно. Его колени не выдержат. Для южан этот ребенок всего лишь разменная монета. В сюжете книги упоминалось, что у правителей Южного Королевства были больные колени, которые ужасно ноют при плохой погоде. Неудивительно, что после уничтожения Западной Чу император Дидзян отрезал ноги всей августейшей семье. Поскольку это приказ императора, пока что я не могу помочь тебе. Правильно, ваше высочество. Вам не нужно волноваться об этом. Но не переживай. Я сейчас же схожу и поговорю с отцом. Постараюсь убедить его отменить наказание. Дождись. Я скоро вернусь. Какой болван. На мгновение и я впрямь ей поверил. Наверняка это была отговорка, чтобы побыстрее убраться отсюда. Я не должен строить ложных надежд. Папа! Дзю-дзю.
Ты пришла, потому что соскучилась по отцу? Дочка, где-то так испачкалась. На твоем платье пятна. Ты не поранилась? Кто-то обижал тебя? Только скажи, и отец поставит их на место. Все хорошо. Папа, я слышала, что вы приказали пленнику стоять на коленях целый месяц. Дюдзю хочет... Что, ты пошла к нему в одиночку? Я ведь велел не делать этого, он не ранил тебя? Я в порядке, это всего лишь ребенок. Я хотела попросить, чтобы вы отменили свой приказ. С чего бы это? Королевство Нань вечно вставляет нам палки в колеса. Каждого члена их семьи ждет расплата. К тому же, если не продемонстрировать им силу, они дальше будут строить козни. Но если оставить все как есть, то Дидзян затаит обиду и отомстит в тысячекратном размере. Этот ребенок — избранник судьбы. Когда он начнет объединять мир под своим началом, извиняться будет слишком поздно. Она же ранее упоминала, что разрушение Сичу как-то связано с пленником. Я думал, он лишь один из винтиков в огромном механизме королевства Нань. Я и подумать не мог, что мальчишка станет ключевой фигурой в войне. Хорошо. Полагаю, заставлять его целыми днями стоять на коленях и впрямь бессмысленно. Да, папа, вы верно мыслите. Мы должны убить его прямо сейчас. Но это не лучший выход. Весь мир может обвинить нас в жестокости и беспощадности. Для Сичу это еще более рискованно. Дидзян — главный герой оригинальной истории. Если попытаться его убить, то он не только выживет, но и отомстит в будущем. Это... Действительно, меня тоже с детства окружали люди, желавшие отнять мою жизнь. Но каждый раз я чудом выживал, словно оберегаемый самой судьбой. А после того, как зашел на престол, я сразу же расправился со старыми обидчиками. Папа, если вы дадите ему шанс сейчас, то этот мальчик может стать нашей надеждой в будущем. И даже если он пленник из недружественного королевства, ребенок не заслужил такого отношения. Дюдзю не хочет, чтобы страдали невинные люди. Хорошо, поступай, как считаешь должным. Я разрешаю пленнику больше не стоять на коленях. Здорово, спасибо, папа. Сколько времени уже прошло? Кажется, та девчонка не вернется. Хватит. Я должен выбросить ее из головы. Приветствуем, ваше высочество. Она и вправду вернулась? Братец, я смогла убедить своего отца. Он дал согласие на то, чтобы ты мог встать с колен. Ну, чего сидишь? Если болят ноги, я могу помочь подняться. Это все правда? Но зачем она так заботится обо мне? Могу ли я ей доверять? Придворный врач, пожалуйста, проверьте его ноги. Прошу, покажи мне колени. Со мной все в порядке. Не волнуйся, врач тебе поможет. Ну как? Он не успел повредить себе ноги? Пускай они и выглядят плохо, но это лишь небольшое наружное повреждение. Если нанести мазь, через несколько дней мальчик восстановится. Чудесно! Раз долгосрочного повреждения мы избежали, надеюсь, в будущем он не станет отрезать моей семье ноги. Давай пройдем внутрь. Я кое-что подготовила. Кое-что? Вот, я попросила дворцовых поваров наготовить еды. Кушай хорошо, чтобы быстрее восстановиться. Она и впрямь пытается заботиться обо мне. Однако...
Пускай принцесса и добра ко мне, но вся ее забота исходит из согласия императора. Неужто император Западный Чу изменил свое отношение только из-за просьбы своей дочери? Вряд ли он настолько добросердечный правитель. Наверняка у него другие мотивы. К примеру, использовать принцессу, чтобы подставить меня. Я могу проверить еду на наличие яда, используя серебряное кольцо. Но как мне отвлечь ее внимание? Будет неловко, если девочка заметит. Кажется, он все еще чувствует дискомфорт. Нужно что-то придумать. Точно. Чуть не забыла. Я попросила отца дать официальный указ. Прошу, зачитайте его. Отныне пленник из Южного Королевства не должен стоять на коленях и размышлять о своих поступках. Еда, одежда, чистота в доме и медицина – все эти блага будут предоставляться согласно дворцовым стандартам. Что? Так они отменили наказание насовсем, а не только на сегодня. Она попросила это для меня? Теперь, когда все официально, мы можем покушать. Тут собраны лучшие блюда императорской кухни. Я и сама не откажусь. Ох, нет, изначально я пришла сюда успокоить его, но не удержалась перед аппетитной едой. Эй, ты тоже кушай. Никто не сравнится с нашими поварами. Что ж, давай покушаем. Угу. Я судила ее по собственным стандартам. Если бы она хотела навредить мне, то ей не обязательно было приходить самой. Но она уделяет столько личного времени. Этих креветок так тяжело очистить. Вот, возьми. Спасибо, братец. Ты тоже угощайся. Да. Господин. Говори, с чем пришел. Ни для кого не секрет, что император Сичу презирает вашу семью. И вряд ли слова одной девочки могли бы убедить его полностью изменить свое мнение. Наверняка принцесса добра к вам не просто так. Они что-то замышляют. Вот как. Я уже знаю, на что способны взрослые, стоящие во главах королевств. Но эта девочка — обычный ребенок. Ненавидь и подозревай остальных сколько хочешь, но не посрами доброту ее высочества. Впервые в жизни я встретил человека, который так обо мне заботится. Интересно, как скоро мы увидимся вновь?